Так, сегодня буду делать группку камин. Фундамент немножко был маловат. Его кирпичами доделали в перевязку, чтобы углы не висели. Примерно такая форма. Сейчас будет гидроизоляция, первый ряд. Камень чернового кирпича. Ну, пока все. Так, работа за вчерашний день. 5 рядов с копеечкой. И вот второй ярус начинается. Сейчас будет установка дверки. Вот такая дверка. Вот такой у нее экран. Прикручены шурупы по периметру. Место под кирпич. То есть растягиваться она будет уже не на проволоку. Не на проволоку, а на электроды. Ой. Как бы вот так она будет стоять. Уже второй день работы я сделал вот столько. Вот вязочка идет шамотного кирпича. Чтобы дрова скатывались к колосникам, задняя стеночка приподнята. И боковые приподняты, вот не видно. Вот вроде горка и вот горка. Чтобы скатывались уголки к колосникам. Колосники там находятся. Третий день работы. Выполнена арочка. Задняя стеночка почти выполнена. Вот эта труба, из которой планируется выводить горячий воздух через вот такие вот железные шторки. Вот так вот. Слева и справа. Как в буржуйке. Вот так вот получилась печечка. Вроде бы сегодня 5-й день. Здесь воздухозаборник. Внутри стоит труба, которая греется напрямую и выводится тепло через эту отдушину. Вот с другой стороны. Вот такая вот решеточка. Вот такая вот. Тут жалюзи. Вот так вот. Так, кривовато встало, сейчас поправим. Так, значит, усы вот эти вот надо подогнуть. Валерий и Татьяна Пухта в лидерах 5-й год подряд. Секрет успеха. Знаки я трактую. Вроде бы 5-й день сегодня. Начал в четверг, а завтра среда. Вот так вот. Вот такая арочка. Вот там уже юшечка будет. Мне сейчас никак нельзя. Но у меня свадьба через неделю. Вот прошла неделя.
почти неделя, 6 дней. 7-й день это была подготовка, не в счет. Вот за 7 дней полных, за 6 дней работы конкретной получилось вот такое вот изделие. Жалко, солнышко отсвечивает, но вот так вот. Кирпич, причем бэушный 2 раза. Президент гуляет? Как всегда, на последние. Вот такая работа. Проходите. Вер, это тут столько народу наехало, а?